Необхідність укладення угоди з підприємством чисте місто продовжує викликати у жовтовоців багато запитань. В першу чергу це стосується тих, хто звертається за оформленням субсидій. Люди стверджують, що в управлінні соціального захисту населення з них вимагають договір з чистим містом. Мешканці висловлюють обурення з цього приводу в інтернет мережі та на особистих прийомах у начальника соцзахисту. Сергей Ядыкин пояснює, что угода с чистым местом є законную підставою для надания субсидий, а укладывать ее чи ні это особиста справа самих жовтоводців. В управлении труда и соцзащити договоров никаких не требуют. Я не знаю, кто такие слухи распространяет. Мы просто рассказываем о том, что для того, чтобы получить субсидию на вывоз мусора, необходимо лицевой счет, а лицевой счет дает. Только то предприятие, с которым заключен договор. Поэтому для того, чтобы начислять субсидию на вывоз мусора, нам необходимо знать куда, потому что это адресная помощь. Есть перечень предприятий, которые получают субсидию, на которые можно назначать субсидию. Это вывоз мусора, там горячая вода, вернее, или, или горячей воды нету, холодное водоснабжение, отопление и так далее. Правильно? поскольку у нас и с дополнительным комитетом определено только одно предприятие которое занимается вывозом мусора то наверное нужно с ним заключать договор правильно чтобы получать субсидию потому что перечень то предприятий одинаков я по-другому никак не могу предположим субсидия назначается гражданам ну там в размере 200 гривен 200 гривен я должен распределить между пятью предприятиями правильно теплосети, жрео, ну и так далее, понятно, между пятью предприятиями. Если не заключен договор, я буду распределять на чистое место этому гражданину? Нет, конечно. Правильно? А как я буду Какой размер субсидий? Это дело, это дело двух хозяйственных субъектов. КП «Чистое место и гражданина. Если гражданин говорит, что я гражданин каким-то образом вывожу сам мусор и там что угодно как-то с ним делаю и есть соответствующее заключение что у него э, тариф ноль чистое место мне говорит ноль лицевой счет такой-то и я туда субсидии не назначаю правильно и все но просто так организующие документы пока есть только один решение исполкома по которому есть э, определен предприятие которое вывозит мусор это КП чистое место просто личный рахунок не можно принести, да, вот, если жители не бажают заключать договор с чистым местом, але хотят субсидию можно, но нужен организующий документ, который говорит, что человек сам вывозит. Мне этот организующий какой он будет? Решение исполкома, заключение договора с нулевыми тарифами с КП чистое местом, Какое угодно, пожалуйста. Но мне эту информацию необходимо дать субсидию для того, чтобы посчитать ее и все. Мы никого не отправляем в КП «Чистое место». Мы просто говорим, для того, чтобы получить субсидию на услуги КП «Чистое место», нужно заключить с ним договор. Счета нету лицевого. Куда я должен деньги пересылать? Это же деньги. А Людей мы не гоняем, мы никого не требуем. Принеси мне там договор, скопай чистое место. Кто это такой? Слухи такие распространяются. Кстати, да, я в интернете увидел, и тут меня даже в взятках каких-то обвиняют. Если у вас есть вопросы, пожалуйста, я вам все объясню, все расскажу. А так за глаза кого-то во что-то обвинять, ну, наверное, некорректно. Тож цілком зрозуміло, що відділ субсидій спирається на єдиний юридичний документ, який поки що, хоч і якось контролює відносини між чистим містом та жовтоводцями. А от якими будуть ці відносини та чи будуть взагалі, це мають вирішувати самі мешканці.